Ого! За бортом. Если меня смоет, скажите маме и папе, чтобы они не трогали мои вещи. Мама, дай, пожалуйста, покатить. Да ё-моё. Люди, пойдемте. Я хочу просто посмотреть, как этот мужик будет все. Ага, потанцуем. Сейчас посмотрим на этого мастер-класса. Я хочу посмотреть. О, она прозрачная такая. Господи, вот тут такое море было. А, ладно, нет медузы. Кажется, я поняла, почему она голубая, потому что медуза. Это хороший класс. Ой, тихо! Я помылась, если что. Кирюсов не может пролазить. А, не понял. Нет, спасибо, я так, знаешь. Я снимаю на видео, у меня... Мама, у меня на видео снялось, как он. Ага. Если что, посмотрим. Ауч.